Доброго дня. Начал менять помпу. Занялся КамАЗом. Ну и в итоге начал откручивать. Отломил болт. Тот, что на шпильку, пришлось сваркой гайку наваривать. Отломилось. Все как бы вот так. Потом разобрался, что оно тут с этой помпой развалилось. Так что вот такие дела у нас тут. Ремонт. Ну и плюс сейчас еще надо будет разобраться, почему у меня повышенное, пониженное что-то мудрят. Переключения нет, воздух не подается. То ли трубка из них какая-то перепутана. Здесь тоже надо понять суть глубин. Будем изучать. Вот такие переживания. Так что ремонтируемся. Так, сейчас проверим. Так, тосол потом надо долить. Я его немножко завел, погонял. Тосол сейчас долью. Ну и дальше начал заниматься. В общем, выяснять, почему у меня повышенный, пониженный не включается на нем. После того, как чудо-мастерская над ним поработала. Ну и выяснил, в общем. Коллектор вот здесь внизу. Вот он, один болт крепления. Там ниже еще один. Этот болт, в общем-таки, его там нет, во-первых. Во-вторых, вот эти вот трубки, вот они. Из них одна трубка попала и зажалась там. Я подозреваю, что не поступает воздух в рычаг, потому что передавлено. Здесь, значит, на переходнике открутил я. Пробовал сначала вход, вот эту откручивал, потом выход. Здесь открутил, воздух идет, а дальше воздух не идет. То есть я здесь шланги открутил, все. Но так и не поступил воздух туда. Сейчас начал разбираться, а там получается вот там вон он трубка торчит, не знаю. Буду сейчас пробовать вытаскивать. Начал, в общем, вот это вот под фильтр убирать, потому что у меня сельхозник, а мне не подходит кузов рядом, прям на нем. И трубку зацепил, завтра придется трубку купить. Ну и придется по ходу покупать. Сейчас, если не выну эти 3 трубки, которые под коллектором проходят, то придется завтра покупать. Вот такой расклад, блин. Получается, в общем, вот так вот, как бы все работало, все хорошо, в итоге бац. Когда КамАЗ забирал, в итоге повышенный, пониженный включался, я им назад отогнал, они там, не знаю, нахимичили, и так и повышенный, пониженный не работает, стоит он постоянно у меня на повышенной. И вот я сейчас разбираю причину, в чем прикол. Гитара здесь, как бы сказать, это моя гитара. Делитель ихний, коробка ихняя, а повышенных, пониженных нет.
Вот тебе, короче, ну, немножко такие вот обстоятельства. Ну и вот сейчас разбираю проблему эту. Ремонтирую. Сейчас КамАЗ разберу тут. Что надо в магазине завтра купить из запчастей, приготовлю и буду заниматься комбайном. Буду менять радиатор. Пришел радиатор наконец-таки. Больше недели шел. Даже, по-моему, в районе 2 недель. Забрал я его и буду устанавливать. Тоже там разбирать. Готовить. Вот так вот, блин. Понадеюсь. А я все трубки вот здесь вот открутил. Получается, вход вот он. А там уже распределяет право повышенное, пониженное. Открутил, подачи нет. Ну и пошел дальше туда. Дошел сюда уже, а выяснилось, что здесь концепция случилась. Вот так вот, короче говоря, я его слепила из того, что было. Ну, я сейчас буду, в общем, заниматься тут потихонечку. Надо мне это дело добить, чтобы повышенный, пониженный, когда на бугорок едешь, как бы порой приходится их включать. Так что вот такие вот дела. Тут почему-то у меня, я не понял. Это я хотел это, короче, у меня получилось. Вперед пошел, это кузов зацепил. Бак, блин. Ну ладно, хрен с ним. Пусть он так остается, а я сейчас. Ну, в общем, руки в мазуте, наяриваем, ищем. Кузов поднял. Вот те наука, короче говоря. Так, ладно, все, ремонт. Срезал крепеж. Это под воздушный фильтр. Но это для спалки, но у меня спалки нет. У меня он вынесен сюда, как на обычный. Ну, это... Так, разбираю, раскручиваю. Блин, я просто иногда охреневаю, на какую подлянку можно пойти ради заработка, блядь. Вот неужели это просто, блин, дичь какая-то. Смотрите, какая шайба. Я охренею, бля. Чего они сюда гайку не заложили, блин? Чего вот это вот такое? Ой, блин. Дикий ужас, караул. Вот это после того, когда отдаешь 300 тысяч и разбираешь и охреневаешь, что на нем тут слеплено, что стоит. Вот так. Ладно, сейчас будем. Вот, может, видно, нет, эти трубки, вот они идут. Вот она подходит, вход, а она даже и не думает шевелиться, она где-то там прижата. Прижала ее, блин, коллектором вот этим вот, и все. Поэтому придется, наверное, это вырывать, пробовать вынимать, выбивать. Все равно придется новые ставить, менять. А это не дело. А вот это вот подходит, которая фиг она шевелится. Вот одна, переключение. Где еще? Вот вторая. Переключение, вот. Эти две, они идут на переключение, а та, которая входит,
воздух подает. Я ее ни вперед, ни назад. Она просто мертва стоит. И в итоге начинаю шевелить, она где-то должна там отломиться. Вот так вот разобрались. Получается, ее заплющило, и поэтому вот так. На этом как бы выяснили причину теперь. Будем сейчас крушить, ломать. Нос мазать свой. Вот они, получается, вот она и вот она. Они шевелятся. А вот это вот фига. Она просто растягивается и так далее. Это, конечно, неудобно все делать будет. То, что коллектор все стоит. Но выбора теперь уже нет. Придется лепить. Так что сейчас выну и займусь комбайном. А завтра тогда куплю запчасти и буду собирать, пробовать, потом уж повышенные, пониженные. Так, сейчас буду пробовать. Что у нас там получилось? Пускаем. Пошло дело, воздух пошел. Сейчас буду подключать. Так, все сделал. Опробовал. Переключается повышенное, пониженное сейчас. Но ездить еще никуда не ездил. В дороге потом посмотрим. Меняю сейчас свой радиатор, снял. А это новый. Только он уже сделан с трубок. Трубка. Не знаю, сколько он походит. Сколько-то походит. Два ряда трубок. Меняем сейчас. Так что потихоньку ремонтируем. Что там получается крутить? Да. Заливаем масло. То есть 46-ю МГЕ. Стекло, пока радиатор стоял старый, сейчас новый. Так что вот так. Так, далее разборка вала навески Т-150. Остальное завтра.